в зоне проведения антирейтической операции. Нет вопросов. Вопрос, пожалуйста, продолжайте. Александр Викторович, пожалуйста. Уважаемый Геннадий Геннадьевич, уважаемый депутат, я считаю, что это решение и наша фракция считает за потому что мы не знаем, сколько еще потом продолжается, еще какие-то боли. А заранее на сегодняшний день правительство не это расчувствует. Поэтому такое решение, такое решение, это знаковое время, его принимали нельзя. Нас не поймет народ Украины. Да, это сегодня съезд. да, это сегодня педагоги. Да, мы к этому вопросу вернемся. Но заранее мы понимаем, просто ждем нельзя. Спасибо. Александр Ильич, мы здесь проект решения, в проекте решения, предложение, которое я сделал Александр Анатольевич, да. Давай. Ну, угу. Александр Викторович. И речь идет о создании комиссии для разработки. Пожалуйста, Федор Александр Викторович, пожалуйста. Оставьте, пожалуйста. Уважаемые депутаты, я считаю, что это, это решение чрезвычайно важное для детских городской громады. Совершенно очевидно, что сегодня у нас в стране идет не гражданская война, а идет гибридная война, когда Среднего государства в нашу страну попадают туристы на своих танках и машинах полных боеприпасов. И это точно уж никаким, никаким отношения к гражданской войне не имеет. Мало того, в этой войне и правда гинут украинские граждане. И, к сожалению, гибнут даже э, представители города Одессы и Одесского. Я считаю, что просто морально будет увековечить э, э, их память в мемориалов. Мало того, э, этот памятник может быть центром патриотического воспитания наших одесситов в том числе считаю это решение чрезвычайно важно, не ладно с вами такой бумажкой для Афинского городского Прошу всех это решение выдержать. Спасибо. Пожалуйста, Костюк Виталий Петрович. Александр Анатольевич, я решил справедливо сказал, где мы так сели. С двух сторон, кстати, не было. А вот насчет гражданской войны или какая-то другая, не надо пугать. Ты же умеешь человек прекрасно понимали, рассказы о том, что кто-то напал, это вранье. И доказывается это одним единственным взглядом на карту. Вы сразу что нет никаких боевых действий. Ни там, где находится Черниговская область Украины, ни где находится Шумская, ни где ни там, где три четверти Луганской области, нет никаких боевых действий. А если бы была другая война, а не гражданская, то все это было. А вот то, что проникает, так, а, к сожалению, не проникает. И с одной стороны, и с другой стороны. Там вы те, которые называют себя отпускниками, а потом... Пришедшие, пришедшие. Дайте ему, пожалуйста, вы послушайте сюда. Давайте с вами будем э, работать, так как определяет вам Послушайте прения, мнения. Потом депутаты будут определяться. Имейте выдержку, спокойствие. Если... Послушайте. Может? Давайте не будем нарушать, я вас случайно. И сейчас у тебя о том, что нужно создавать комиссии. Вместо общественных с таким. С теми, которые даже не способны выслушать другую точку вы зрения. Почему-то они считают, твои точки зрения двигались на что-нибудь права на жизнь. А если кто-то не такой, то надо его что-то и терзать, убивать, давайте оскорблять. Еще раз повторюсь. Александра Анатольевича в идет гражданская война. Что пришло бы не об не говорить, Но для одного и того же дорога... Давайте. Давайте. Давайте голосовать. Давайте будем голосовать. Голосуем шестой вопрос честно не память полицейским воинам, противничеству, защищению и зависимости, в, в Суверенитет,

¡Muchas gracias!

Никасова, ни Абрусова, ни Свячайшее слово, как уже сказано, я обращаюсь к вам, уважаемые коллеги. Давайте вместе с вами от имени Городского Совета.